Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как сделать вот такую лампу. Кнопки YouTube. Для начала нам понадобится обвести кнопку YouTube, взять где-то в интернете и напечатать их. А потом обрезать и сделать таких штук что Склеить в одну толстую, в один толстый большой рулон. Потом нам нужно обрисовать верхнюю часть кнопки красным и белым цветом или наоборот по бокам нам нужно заклеить скотчем двухсторонним потом приклеить световой индикатор для него я нашел старую зарядку и подсоединил к ней теперь это как полноценная гирлянда фонарик так вот, можно взять легко, удобную, красивую кнопку. На остатки я провел себе под стол под, классный подсвечник. С вами был канал Видимо Шоу. Всем пока-пока. И, кстати, если кто-то лайкнет под этим видео и напишет какой-нибудь хороший комментарий, я разыграю или светодиодную лампу, или... Отгадайте кого. Не отгадайте, никогда вы не отгадаете, кого кого. Если кто отгадает, кто там лежит, тот того и получит. Или светодиодную лампу. Ладно, пока.